Для меня это большая радость быть на последнем богослужении в этом 2025 году. Sabendo nós que o Senhor nos abençoou grandemente até aqui. И мы знаем, что Господь очень нас благословил до этого момента. E nós vamos trazer aqui a última mensagem do ano, essa mensagem que foi orientada pelo Espírito Santo. И мы сегодня prочитаем последнее послание этого года, то, что нам открыл Святой Дух. Uma mensagem que é um fechamento de várias orientações que o Senhor deu ao ano, mensagens, doutrinas que foram passadas para os irmãos. Слово– это как итог различных посланий, доктрин, все, что вам передавалось в течение года, это как итог. Eu peço que os irmãos abram a Bíblia em Lucas, capítulo 7, versículo 36 ao 38. И прошу, чтобы мы открыли Луки 7 глава, с 36 по 38 стих. Некто из фарисеев просил его вкусить с ним пищи, и он, войдя в дом фарисея, возлег. И вот женщина того города, которая была грешница, узнав, что он возлежит в доме фарисея, принесла алавастровый сосуд с миром и, став позади у ног его и плача, начала обливать ноги его слезами и оттирать волосами головы своей, и целовала ноги его и мазала миром. Аминь. Amém? Que o Senhor nos abençoe pela sua palavra. Господь, благослови нас своим словом. Amados irmãos, vemos aqui uma passagem que tem muito ensino para nós. Братья и сестры, мы прочитали текст, который имеет большое учение для нас. Aqui nós vemos alguns grupos de pessoas. Здесь мы видим некоторые группы людей. Sempre andava com Jesus e os seus apóstolos. Апостолы, они всегда ходили с Иисусом. Mas nós vemos também aqui os fariseus que estavam aqui nessa passagem. Но мы видим в этом тексте, который мы прочитали, также говорится о фарисеи. E os fariseus eram religiosos da época. И фарисеи это были религиозные люди того времени. Nós vemos também aqui essa mulher pecadora. И мы видим также здесь эту женщину-грешницу. E nós vemos que nesse momento aqui, essa mulher, ela tomou uma decisão. И мы видим, что эта женщина, она приняла решение здесь. E qual foi a decisão que ela tomou? И какое решение она приняла? Ela resolveu entregar tudo que ela tinha ao Senhor Jesus. Она приняла решение отдать все, что она имела Господу Иисусу. Apesar da condição espiritual dela ser ruim, Несмотря на то, что ее духовное состояние было плохим, pois ela era uma mulher pecadora. потому что она была женщиной-грешницей. Na palavra descreve isso, fala que ela é uma mulher que vivia em pecado. В Библии написано, что эта женщина была, которая жила во грехе. Mas mesmo assim, ela tomou uma decisão. Но, несмотря на это, она приняла решение. Ela pegou um vaso de alabastro Она взяла алавастровый сосуд, e ela pegou todo aquele vaso ali e ela fez algo especial. она взяла этот сосуд и сделала что-то особенное. Ela derramou aquele vaso ali aos pés de Jesus. Она разлила этот сосуд у ног Иисуса. Além disso, ela chorava И кроме e этого она плакала, ela regava os pés do Senhor em lágrimas. и она была со слезами, плакала у ног Иисуса. E ela enxugava aquelas lágrimas com seus cabelos. И она вытирала слезы своими волосами. Beijava os pés de Jesus. И она целовала ноги Иисуса. E ungia-lhes com unguento. И она мазала миром их. Irmãos, e aquele ato ali não foi entendido pelas pessoas que estavam ali perto. И то, что она сделала, ее поступок, он не был понятен людям, которые были рядом. Até porque um vaso de alabastro custava 300 denários. Потому что такой сосуд, он стоил 300 динариев. Que era equivalente a um ano de trabalho do trabalhador normal. И это была приблизительно зарплата, годовая зарплата обычного работника. Em um ato, ela depositou um ano de trabalho aos pés de Jesus.
И поэтому вот в этом поступке своем она отдала, по сути, год работы своей Господу Иисусу. Isso é impressionante. Это очень удивительно. O Senhor poderia deixar gravado para toda a eternidade usando uma pessoa de melhor fama, por exemplo. И Господь, Он мог выбрать для этого человека, который был более славным, более лучшем положении. Poderia ser, por exemplo, um comerciante que chegasse aos pés de Jesus e derramasse um vaso de alabastro. Это mог быть какой-нибудь бизнесмен, который мог прийти к ногам Иисуса и там разбить этот сосуд и излить мира. Poderia ser um sacerdote, por exemplo, Это мог быть также один священник. ou um príncipe de Israel, Это мог быть кто-то из князей Израиля. mas o Senhor permitiu uma mulher pecadora. Но Господь позволил, чтобы женщина-грешница это сделала. E ela entregou um ano de trabalho aos pés de Jesus. И она дала год работы, она принесла его к ногам Иисуса. Irmãos, isso aí o Senhor nos ensina dessa forma. Ведь сестры, Господь нас учит именно так. O primeiro ensino é Первое учение, que a salvação não é pelo mérito, что é pela спасение, graça. первый урок для нас, что спасение, оно не по заслугам, не по делам, но по благодати. Louvado seja o nome do Senhor. Слава имени Господу. E nós estamos chegando ao final do ano salvos pela graça. Aleluia. И мы приходим к концу этого года, мы спасены благодатью. Аллилуйя. Não é pelo nosso mérito, Это не по нашим заслугам. não é pelo que nós fizemos para o Senhor, Не из-за того, что мы сделали что-то для Бога, é por aquilo que Ele fez por nós. но благодаря тому, что Он сделал для нас. Segundo ensino, Второй урок. veja, aquele ato dela estava fora de um padrão que qualquer religioso poderia fazer. И смотрите, тот поступок, который она совершила, он был вне рамок сказать, это было что-то необычным. Религиозные люди не могли это представить. Это было вне какой-то процедуры или рамок, которые для них были приемлемыми. Ela aproveitou uma oportunidade que ela teve e ela agarrou aquela oportunidade como a sua única e última oportunidade. Она взяла и просто воспользовалась той возможностью, которая у нее была, и она использовала, как будто это была единственная и последняя возможность это сделать. A obra para nós, a obra do Espírito Santo é uma oportunidade que nós agarramos com toda a nossa alma. И работа Духа Святого для нас– это та возможность, за которую мы хватаемся, которую мы берем всей нашей душой, пользуемся этой возможностью. Não podemos deixar passar essa oportunidade, não podemos desperdiçar essa chance. И мы не можем пропустить эту возможность, мы не можем потерять этот шанс. E o nosso procedimento de obra é diferente do que a religião vive hoje, por exemplo. И то, как мы действуем в Божьей работе, оно отличается от того, как религия действует, например. Nós estamos vivendo um momento profético onde nós entregamos a nossa vida por completo ao Senhor. Мы живем в то пророческое время, когда мы полностью отдаем нашу жизнь Господу. Nós entregamos um ano de trabalho hoje aqui, nesse culto. И сегодня на этом богослужении мы отдаем Богу год нашей работы. Nós entregamos nossa gratidão por completo. Os nossos pensamentos, sentimentos, lágrimas estão nesta obra. И мы отдаем нашу благодарность полностью. Наши чувства, наши слезы, наши переживания, они здесь, в этой работе. E é isso mesmo, nós estamos aos pés de Jesus. И именно так мы сейчас находимся у ног Иисуса. Enquanto você e eu, nós estivermos aos pés de Jesus, nós estaremos salvos. Louvado seja o Senhor. И пока мы с вами у ног Иисуса, мы имеем спасение, слава Господу. A bênção da salvação não é quando você está grande, é quando você está pequeno aos pés de Jesus. Благословение спасения, оно не когда ты великий перед Иисусом, но когда ты маленький у ног Иисуса. O Senhor não exalta o homem, o Senhor ele abençoa o homem para a salvação. Бог, Он не возвышает человека, но Бог, Он благословляет человека для спасения. O Senhor ele não exalta o indivíduo, ele exalta o corpo, ele abençoa o corpo, a igreja.
Бог, Он не возвышает кого-то индивидуально, но Он возвышает тело церкви, Он возвышает всю церковь. Você e eu, nós todos, somos apenas uma pequena porção desse projeto, mas graças a Deus que o Senhor nos incluiu nele. Я и вы, каждый из нас, мы являемся только маленькой частью этого проекта, но слава Богу, что Господь Он нас включил в этот проект. E agora, amados, eu vou só fazer uma colocação aqui, porque a mensagem é breve. И сейчас я вам скажу только одну вещь, потому что проповедь сегодня короткая. Esse ano de 2025 foi um ano de muitas provas. Этот год, 2025 год, это был год больших испытаний. Eu passei as minhas, certamente cada irmão, o senhor e a senhora também passaram por provas. Я прошел через мои испытания и уверен, что каждый из вас, брат, сестра, вы прошли через ваши испытания. Alguns viveram um cativeiro espiritual. Кто-то жил в духовном рабстве. Por exemplo, uma enfermidade é um cativeiro, ela te prende, às vezes, a uma limitação física. Например, болезнь– это в определенном смысле рабство, потому что болезнь, она создает определенные физические ограничения для вас. Posso dizer também, por exemplo, que um desemprego é um cativeiro, porque te limita, você fica numa situação bem vulnerável. Можем сказать, что безработица– это тоже как рабство, потому что вы в такой ситуации становитесь очень уязвимыми. Então, nós passamos por cativeiros esse ano. Так, мы проходили через рабство в этом году. Ah, pastor, então eu pequei quando o senhor foi para o cativeiro? Muitas vezes, servos foram levados para o cativeiro e pecaram. Um exemplo, Daniel. И кто-то может сказать, что, пастор, я, наверное, согрешил, и поэтому я попал в рабство. Нет, очень часто люди, которые не грешили, но они попадали в рабство. Например, Даниил. Porém, em todos os momentos, servos que foram passar por cativeiro, Deus os abençoou pela fidelidade deles ao Senhor. Но, тем не менее, тех Божьих слуг, которые попадали в рабство, Бог их благословлял за их верность Богу. Mas aí vem a pergunta: Но сейчас вопрос. eu vou passar o ano feliz ou triste? Я пройду год этот счастливым или грустным? O meu choro será de alegria ou de tristeza? И я буду плакать от радости или от грусти? As minhas lembranças serão boas lembranças ou serão uma lembrança de amargura? И то, что мне останется в памяти, это будут хорошие воспоминания или грустные воспоминания? Então, o conselho do Senhor para a sua vida é o que essa mulher fez. Итак, совет для твоей жизни– это сделай то, что сделала эта женщина. Integre todo este ano de trabalho aos pés do Salvador. Отдай весь год работы, принеси его к ногам Господа. E aproveite esses dias que faltam para acabar o ano para chorar aos pés do Salvador. И воспользуйся этими днями, которые остались до конца этого года, для того, чтобы плакать у ног Господа. Glorifique ao Senhor. Прославляй Бога, Exalte. восхваляй Его. Nós não glorificamos a Deus pelo que Ele fez, mas pelo que Ele é para nós. Мы прославим Бога не за то, что Он сделал, но за то, кем Он есть для нас. Independente de tudo, se você estiver aos pés de Jesus, se Ele voltar hoje, se o Senhor Jesus voltar hoje, a senhora e o Senhor, nós seremos arrebatados. И если мы находимся у ног Иисуса, и Он вернется сегодня, то мы будем восхищены. A bênção da salvação, a bênção está nessa entrega pessoal. Благословение спасения, благословение, оно заключается как раз в этом личном посвящении. Então comece o ano glorificando ao Senhor. Итак, начинай год, прославляя Бога. Que as nossas lágrimas sejam de gratidão a Deus. И пусть наши слезы это будут слезы благодарности Богу Pela obra que foi estabelecida, за работу, которая была установлена, pelos cultos que agora os irmãos podem fazer presencialmente, de tempo em tempo. Louvado seja o Senhor por isso. за те служения, которые вы можете совершать сейчас не онлайн периодически. Слава Богу за это. Pelo sustento de Deus às famílias. За то, что Бог подкрепляет семьи.
Glorifiquem ao Senhor pelas provas que passaram, que o Senhor sustentou durante elas. Прославляйте Бога за испытания, через которые вы прошли, и что Бог вас подкреплял в этих испытаниях. Mas passe aos pés de Jesus. Но будь у ног Иисуса. Quebre o seu coração como aquele vaso que foi quebrado ali. Quebre seu coração aos pés de Jesus. Сокрушай, разбей свое сердце у ног Иисуса, как тот сосуд, который был разбит. Descubra o enigma de Sansão, que é mais doce do que a morte e o que é И, mais forte que a ressurreição de Jesus. и узнайте эту тайну Самсона, что может быть сильнее, чем смерть, и что может быть более сладким, чем воскресение Иисуса. Viva, amados, não a amargura, mas a doçura do projeto de Deus. И живите, дорогие, не грустью, но живите сладостью Божьего проекта. Glorifica a Deus pelas doutrinas que os irmãos aprenderam. Nós passamos o ano todo falando das doutrinas da obra aqui nesse culto. Прославьте Бога за доктрины, которым вы научились на протяжении этого года. Мы целый год на богослужениях говорили о доктринах. Faça uma reflexão de quantas respostas de oração Deus fez, Deus respondeu aos irmãos. Вспомните, сколько ответов на молитвы Господь дал вам. Certamente o Senhor receberá essa gratidão e transformará talvez alguma tristeza em alegria para o ano que entra. Конечно, Господь примет эту благодарность, и, возможно, Он изменит грусть на радость в следующем году. Então, encerrando essa mensagem, encerrando os nossos cultos, né, nesse ano de 2025, Итак, заканчивая это послание, заканчивая наше богослужение в 2025 году. lembrando da visão que o Senhor falou, que nós devemos abrir 3 palavras, e a última, e elas iam encher o nosso coração de alegria, como um vinho que tem bom cheiro. Вспоминая о видении, которое Господь показал, что мы открывали 3 сосуда, и это было как 3 послания, и каждое послание, оно оно наполняло наше сердце радостью своего запаха. Nós passaremos, amados, o ano embriagados do Espírito Santo. Но давайте мы перейдем в Новый год, напоенные Святым Духом. Não é do vinho que é contenda, como a palavra diz, mas do vinho que alegra a alma, que é o vinho do Espírito Santo. Чтобы мы были наполнены не тем вином, которое опьяняет, но чтобы мы были наполнены вином, которое радует душу Духом Святым. Alegrai-vos, irmãos, glorificai ao Senhor. Радуйтесь, братья и сестры, прославляйте Бога. Em breve estaremos na glória com Deus. И вскоре будем во славе с Богом. Maranata. Маранафа. Amém, queridos. Аминь, Essa é a дорогие. palavra. Такое слово на сегодня. A Аминь. Помолимся Богу nosso culto. и закончим богослужение. Senhor amado, nós glorificamos ao Senhor. Возлюбленный Господь, мы прославляем Тебя. Nós bendizemos o teu nome Мы благословляем Твое имя por toda a obra realizada neste ano de 2025. за всю Твою работу, которую Ты сделал в 2025 году. Senhor, esse povo, tanto os irmãos do Uzbequistão quanto de Kiev que estão nesse culto, foram provados por Deus. И братья и сестры, они приходили через испытания. Te exaltamos porque o Senhor os manteve fiel na tua presença. И мы восхваляем Тебя, потому что Ты сохранил нас верными в Твоем присутствии. O Senhor abriu as portas para o que precisavam. И Ты открыл двери тем, кто нуждался в них. O Senhor foi glorificado, Senhor. И Ты был прославлен, Господь. Meu Pai, o Senhor fez com que eles vencessem este ano. И Ты сделал так, чтобы они получали победы в этом году. Louvado seja o teu nome, Senhor. Да будет прославлено Твое имя, Господь. Toda honra, glória e exaltação ao Senhor. Вся слава и все поклонение Тебе, Господь. Recebe, ó Deus, o nosso culto na tua presença, Senhor. Прими, Господь, это богослужение в Твоем присутствии. E em teu nome nós dizemos, Senhor, И во имя Твое говорим, Господь, que a graça do Senhor Jesus, чтобы благодать Господа Иисуса, o amor de Deus Pai, любовь Бога Отца a comunhão do Espírito Santo и общение Духа Святого repouse sobre vós, amados irmãos, было над вами, дорогие братья и сестры, desde agora e para sempre. Amém. сегодня и всегда. Аминь.